То есть, о чем вопросы, ваше мнение, что будет дальше? Знаете, сложно сказать, что будет дальше. Это сейчас на видео, да? Угу. Сложно говорить, что будет дальше. Члены комиссии, которые выразили свою думку, подписали протокол, как того требует закон. Дальнейшие действия уже не нам делать данную оценку сюжета мы выполнили сразу свою работу, мы отстаивали нормы закона, мы не согласны, что не выполнено решение суда, но мы не выполнение решения суда, а также э, ухвалы апелляционного суда, которая не, не приняла до разгляду апелляционную скаргу ответственных субъектов подания. В По связи с этим мы выразили свое отдельное мнение. Как будет дальше? Я полагаю ну, будет так, как это будет. Со своей стороны мы закон не нарушали и пользовались э, теми нормами и в тот способ, который он определяет. Вы готовы пересчитывать голоса еще раз, если... Если же будет вызвано к невыполнению решения суда, и это решение суда будет э, вступит в силу и будет требовать от нас данных действий, мы готовы. От вас это от всех, от, от, от членов комиссии. Который, ну, Вообще комиссию всей работу. комиссии, потому как э, данное решение кас касалось, э, касалось всей комиссии угу. к как бы Почему на заседании комиссии не рассказали про решение суда, про эту ухвалу? Могло такое больше не знали все о том, что есть такое существо? Председатель был в курсе, но я отказываюсь оценивать его действия публично. Это решение, это мы подчинились, мы подчинились, как того вот требует закон. Опять же таки повторюсь, мы выразили свои отдельные мнения, к которым приложили и копии апелляционного, апелляционных ухвал, скарг э -э скарх с и данные документы, как и первое решение суда, так и, и, апелляционного, и ухвала апелляционного суда, они зарегистрированы в журнале э, надхождения корреспонденции, та есть карта заяв у секретаря. чем была ваша окрема думка? Моя окрема думка в том, что комиссии Це полягало в том, что результаты на данном виборчому округу не могут быть установлены ввиду того, что не выполнено решение суда с пересчетом, потому как решение суда определено бы подавать в суд, вымогав всего и суд задовольнив его вымогу. Невыполнение решения суда оно карается по закону. Мы отказываемся брать на себя ответственность невыполнения решения суда. Если э, кто-то желает взять такую ответственность, пожалуйста, но мы подписали протоколы, как того требует закон, и выразили свой окремый способ, предбаченный закона.